Это тепловентилятор 3 в одном. Обогревает, охлаждает и очищает воздух. В холодное время года включаем режим обогревателя. Имеется 3 режима мощности. Летом в жару включаем вентилятор. У него есть 10 скоростей. Также устройство имеет вращающийся корпус. Можно установить таймер до 9 часов. Управлять устройством можно кнопками на панели или с помощью пульта управления. Еще одна полезная функция — это очистка воздуха. По бокам устройства есть 2 кнопочки. Нажимаем их. Внутри стоят фильтры, которые улавливают пыль и очищают воздух. Воздух поступает из этих отверстий, никаких вращающихся элементов снаружи, что очень здорово в плане безопасности.